Так, смотрим, сколько идет толщина асфальта. Как видим, тут толщина небольшая. Непосредственно возможность такой толщины не на минусе. Все-таки асфальт и просел. Мы видим здесь посыпку такую, цикаву. Мы бачим, что толщина, еще раз поднимемся. Невеличка. Роздивимось на показники. Товщина. Тут невеличка. Нагадаю, де ми знаходимося біля гамового будинку. Бачимо невеличку товщину бачимо те саме чому просів тут асфальт, скоріш за все.